во всем. Будем готовить шрирачу или срирачу, или сирачу, или шрирашу. Столько интерпретаций названия этого соуса в звучании на тайском языке. Это, пожалуй, самый популярный перечный соус после табаска в мире. Да и то уступает табаска только благодаря агрессивной маркетинговой политике первого. Его используют Макдональдс и Бургер Кинг, Старбакс и Такубелл. И готовить будем из тех же ингредиентов, которые использовали авторы соуса на заре его создания. А также, как его изготавливают сейчас в Таиланде. Даже там он довольно дорогой. Да и добавок неестественных в промышленном много. А приготовить дома немного труда. Дней 10 различных ферментаций и совершенно простые продукты. Перечень в конце видео и в описании к нему. Как я и говорил, продукты простые. Основа перец и чеснок, Соотношение на 100 грамм перца 1 зубчик чеснока. У меня кило 200 перца и 12 зубчиков. Соотношение можно увеличить в сторону чеснока, к примеру, втрое. И тогда будет чесночная шрирач. Я использую перец чили, зеленый и красный, может быть только зеленый. И тогда будет зеленая шрирач. Более мягкая на вкус или только красный, поострее. В Таиланде на заводах это, как правило, халапень. Иногда добавляют хабанер чеснок самый обычный. Первое, с чего начнем, удалим хвостики у перца. При этом удаляем только хвостики. Семечки, самая острая на вкус часть перца и перегородки оставляем. Заодно удалим поврежденные части. Это быстро. И да, обработку перца производите в перчатках, иначе последствия почесать глаз даже через день будут сродни трагикомедии. Затем перец нарезаем вместе с чесноком в Раньше прокручивали через мясорубку или растирали камнями. Но мясорубку потом придется долго мыть. Пластик лучше не впитывает вкус. Туда же добавляем чеснок. Следующая добавка – сахар. В идеале это тростниковый сахар, но можно и обычный. На кило 200 перца и 12 зубчиков. 9 ложек сахара обычного или 10 тростникового. Тростниковый менее сладкий. Распределите равномерно приблизительно по весу перца в каждой партии для измельчения, а также добавляем соль. На такой объем овощей 2 чайных ложки соли, которую тоже распределим равномерно по количеству измельчения. Измельчать будем, можно сказать, в труху, как можно мельче, поэтому минуты 2-3 понадобится на это. вот что получается. Сок, благодаря соли и сахару, активно выделился. Довольно жидкая консистенция. И эту кашицу переливаем в емкость. Не металлическую. Эмалированную, пищевой пластик, где в последующем все будет ферментироваться. Итак, повторяем, пока весь перец не измельчит. Теперь будет самый длинный и самый мало трудозатратный процесс ферментация. Эту емкость мы должны будем хранить при температуре 23-28 градусов, то есть при комнатной около недели температуре. Иногда в Таиланде выдерживают до 2 недель, пока будет идти ферментация. Периодически, как минимум, раз в два дня, помешиваем. Сверху накрываем марлей, воздух должен свободно проникать к пасти. Объем получился около полутора литров. Я сделаю засечку, чтобы понимать, когда можно переходить к следующему этапу. На второй день ферментации, к примеру, паста будет иметь такой вид. Объем увеличился процентов на 10-20, появились пузырьки газов, внизу сок расслоился. Значит все идет как надо. Перемешав, объем упадет немного за счет выпуска газа. На седьмой день объем как и был, но перемешав он уменьшится за счет испарения воды и подсыхания за это время. Значит пора добавлять уксус. Весь объем уксуса на объем изначальных овощей в кило 200 перца и 12 зубчиков, 200 мл белого обвинного или рисового уксуса. Но добавлять мы его будем постепенно, растянув на 3 дня. То есть я добавляю приблизительно 4 ложки столовых в день. Иначе уксус мгновенно перебьет вкус и аромат перца и чеснока. И заодно я задействую блендер. Нам в последующем необходимо будет измельчить пасту максимально. И на следующий день повторим и так 3 дня 3 раза. На 11 день или 4 после добавки уксуса особо тщательно измельчим блендером пасту. В идеале измельчить даже почти все семечки перца хотя мне все семечки перетереть не удалось, но я старался по максимуму. И довольно много из них перетерлось. Я не говорю уже про курицу. Потому что следующий этап – очистка соуса от оставшихся семечек и крупных кусочков кожицы. Для этого используйте сито, куда партиями добавляете пасту и лопатку. В идеале, как у меня, пластиковую гибку. С ней гораздо удобнее работать, хотя может быть и деревянная, и даже ложка. Протираем пасту через сито, стараясь, чтобы все, что может пройти через ячейки, прошло вниз. Лопаткой удобно растирать, она принимает форму сита. Это довольно трудоемкий процесс, единственный трудоемкий при приготовлении шрирачи. Когда всю жидкость и пасту отжали, выжимки выбрасываем, они не понадобятся. И повторяем, пока все не перейдет. В результате у нас получилось около литра соуса, но это еще не все. На вкус он довольно рисковат, за счет уксуса. Чтобы это изменить, мы должны его прокинуть. На самом малом огне. Когда пойдет пар, а не только начнет булькать, отсчитывайте время. 10 минут. Пока будет булькать, выпарится лишняя влага. Соус станет гуще, а вкус его станет мягче и гармоничнее. Станет настоящей шрирачей. Вот, к примеру, самая распространенная у нас упаковка швирача стоимостью от 7 до 10 долларов за 750 миллилитровую банку. И на тарелке справа немного соуса из этой упаковки. Слева соус, который мы приготовили. Наш светлее, но со временем и он потемнеет. Кроме того, промышленные, как правило, содержат краситель. По вкусу и послевкусию это совершенно идентичные соусы соус, который используют сотни топовых компаний фастфуда, которые берут с собой в космос астронавты, без которого не представляют себе кулинарные рецепты сотни миллионов человек по всему миру, будет у вас на столе. У нас десятки рецептов, где он важный ингредиент. Кисло-сладкий, насыщенно перечный, вкусный сам по себе, а в соединении с другими ингредиентами просто фантастичный. Добавьте больше чеснока и будет чесночная шрирача, Добавьте на этапе измельчения лук и будет луковая шерерача. Делайте соус из зеленого перца и будет зеленая шерерача. Попробуйте и приятного аппетита! Спасибо, что смотрите наши рецепты. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!